Более 2000 междугородних и пригородных автобусов, курсирующих в республике с 1 ноября по новым требованиям, должны быть оснащены тахографами. Что за система и все ли перевозчики установили такие приборы? Сюжет Сусанны Рожиной. Безопасность превыше всего. Именно так можно кратко объяснить необходимость установки тахографов в междугородних и пригородных автобусах и грузовых автомобилях. Данное устройство непрерывно фиксирует всю информацию о маршруте движения, о режиме труда и отдыха водителя и дает сигналы о необходимости перерыва через определенное время. Всего в нашем предприятии на данный момент числится 103 автобуса. Все эти 103 автобуса оснащены режимом контроля труда и отдыха для водителей, так называемым тахографом. А с 1 июля 2020 года уже и городские маршрутные автобусы должны быть оснащены тахографами. Но как к этому относятся сами перевозчики? Для перевозчиков это, естественно, финансовая нагрузка на ее установку, приобретение, калибровку, так называемое приобретение карточек для водителя. Ну а в целом есть постановление правительства, есть законные лицензионные требования, которые необходимо соблюдать. Помимо самого тахографа необходимо приобретать и индивидуальную карточку водителя. И насколько она действует? Сколько? Он только на 3 года. А потом через 3 Через года? 4 года заново получает. А для того, чтобы заново получить, надо там как медкомиссию проходить? Там? Нет, комиссии нет, там оплату надо. Просто за деньги и все, да? Да, за деньги делает, конечно. А сколько стоит? Сейчас он стоит 5500 за одного водителя. Перед каждым рейсом все водители на предприятии проходят обязательный медосмотр и только после этого получают допуск. Мы каждый через 28 дней проверяем, вот какой водитель, на карту у нас. И там я на свой компьютер ставлю, и там какие нарушения водитель сделал, там все выходит. Превышение скорости или отдых водителя, там все показывает. На данный момент в Якутии ведется активная работа по лицензированию пассажирских автобусов, чтобы обезопасить в первую очередь пассажиров. Для тех, кто не установит техническое устройство, будут вменяться штрафные санкции. Кодексом предусмотрен административный штраф на физических лиц от 3 до 5 тысяч рублей. Это именно на водителей, да? На должностных лиц от 7 тысяч рублей, на индивидуальных предпринимателей от 15 тысяч рублей, на юридических лиц от 20 тысяч рублей. Но при этом все затраты по установке и содержанию данного технического устройства полностью ложатся на плечи самих перевозчиков. И в среднем на одно транспортное средство установка тахографа обходится в 50 тысяч рублей. Сусанна Рожина, Георгий Григорьев, Григорий Охлопков, Якутск.